Пока что ребята, фото, но ребята, все-таки, ребята, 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 все, все,

гражданин имеет право ä, законно, ä, как бы, ну, скажем так, возвратить имущество городу. В данном случае мы возвращаем городу Харькову незаконно уничтоженное имущество, а именно флаг Евросоюза. Абсолютно так. Кстати сказать, он был уничтожен при попустительстве милиции, когда люди, не хотящие жить в украинском государстве, сорвали этот европейский флаг и надругались над ним. Что, кстати сказать, есть тоже уголовное преступление, за которое никто не понес наказание. Видео есть соответствующее, мы милиции можем подать. Если они не могут найти этих людей, которые это срывали, так мы вам поможем. Под Давай. Давай, подержи.

если потянуть, он поползет или нет? Нет. нет не ползет, ползет. Там просто он прижат к этой самой. Надо говорить, а. а. это идите от Инструментов ни у кого же У кого ключ есть? У кого ключ есть? А. сейчас можно. Это случайно, да. Понятно. Есть кто-то, чем сажать можно,